Стихотворение Морозкиной Пелагеи «Русская зима». Наступила зима без огласки, побелела безбрежная даль, словно добрая фея из сказки обронила пуховую шаль. Лед на речке, ребятам раздолье, зимний лес снежной шубой укрыт. Ставрополье мое, Ставрополье, снег, простор, только вьюга шумит. На ресницах снежинки искрятся, звучно снег под ногами скрипит. По нему сани визгом промчатся, колокольчик вдали зазвенит. Часто пахнет теперь пирогами, хлебосольным раздушьем полна. Вместе с праздничными холодами наступила в России зима. Любит русский народ веселиться, хоть на нем вся забота лежит. Тройка мчится, метелью кружится, да хмельная гармошка звучит.